Вітаю в эфире Мова жестів, специальный проект каналу Кироваград. В чемуся разумеет этих людей, які нас не чують. Валентина Васильевна, я вас вітаю. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, дорогие друзья. Я хочу попросить вас, как бы вспомнить прошедший материал, что мы с вами учили. Мы учили большую группу, семейно-родственные отношения. Так. Будьте добры, покажите мне, пожалуйста, жест, который обозначает слово человек. Человек. Вот так вот это выглядит. Правильно. Вот Люди. Вот. Люди это вот много раз. Вот так вот. Несколько раз. Несколько раз, совершенно верно. Угу. Женщина. А, так, женщина. Вот так вот. Вот так вот, вот так все вот. правильно. А, мужчина. Так, мужчина. Либо вот так вот кепочка, либо вот так вот... А, нет, вот, простите, вот, вот так вот вот. Так ребенок. Вот. А, ребенок маленький, который совсем это вот. Да, куколка. Вот, да. Совершенно верно. Дети. А, дети. Совершенно верно, Дед, это же слово ]ство, "детство", так. все правильно, дедушка, дедушка, правильно, подбородок. бабушка, погладили вот так кулачком щечку. Совершенно так, верно, так. семья. А, сложный жест, опять же, с ним не все было хорошо и в прошлый раз. Я вам помогу. Так, пожалуйста. Семья. А. А, мама. А, ма. Ма. Умничка. Папа. Па. По. И отсюда исходящие и отсюда родители. Родители. Совершенно верно. Вы большая умница. А можно один вопрос еще конечно, дополнительный? Конечно, конечно, можно. Мы как бы вот по семье вроде все поняли и даже вот воспроизвели, а вот забыли дочь и сын. Совершенно верно. Хорошо, я с радостью вам покажу. И внучка, вот. Собственно, uh -huh. да? и, и Хорошо. Для того, чтобы показать жест дочка, мы показываем вот такой вот жест. Вы помните буковка че? Да че. Че вот она идет. Пальчики собрали да, вот так. «Че». Только мы его развернули, вот открыли. Вверх, да? Вот да, вот, вот приложили так. вот этот большой палец к себе. Так. Дочь. Дочь. Совершенно верно. Так. Как подтягка. Жест сын. Да. Дочь. Немножко проще, немножко легче. Мы делаем условную буковку о. О. Вы прикладываете опять сюда же. Так. И эту буковку О просто перемещаете вниз. Сын. То есть принцип той же подтяжки, да? Сын. сын. Э, внуки показываются точно так же, только показывается еще жесть поколения. То есть идет дочь и поколение. Внук. Дочь. Да. Поколение. Да. Внук. Вну, вну, сын. сын плюс поколение. Плюс поколение, так. Ну, можно сказать, То есть одно -то слово, понятно. но два жеста. Так, понятно. Таких Совсем? слов в жестовом языке много, и может быть это и составляет сложность жестового языка, потому что обозначение иногда некоторые слова обозначаются двумя, тремя словами. Так, понятно. Постараемся С не запутаться. Сегодня мы продолжим семейно-родственную группу большую, и мы возьмем здесь глаголы и существительные, которые употребляются. Значит, первый глагол, который бы я хотела взять, это мы с вами, когда встречаемся, мы здороваемся. Здравствуйте. Здравствуйте. Этот же жест обозначает и поздравление. Но мы его делаем более широким, да? Поздравление. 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 Да. поздравление. Пожелание. Тот же жест. Пожелание. Пожелание. Да. Так. И есть жест, когда вы показываете одной рукой вот просто так. Это обозначает витамин. Полезно. Просто полезно. Витамин. Да. да. Просто. Да. Витамин. Одной рукой. Одну Витамин. Дальше мы берем жест «жизнь». «жизнь». берем две ручки, раскрываем их, и ребром наших ладонь к нашей талии. Жить. Сюда, да? Жить. Жизнь. Это жизнь. Это да. не глагол, это жить. Это жизнь, жизнь, это жить. И глагол, и существительное. И существительное. Жизнь, жить. Так да. есть. Угу. Эм, просить. Просить. Ну, тут легко. Ну, мы да. Как бы автоматически, когда очень кого-то о чем-то просим, мы складываем ладошки. Так, я прошу зрителей, будьте внимательны. Просить. Просить. Значит, благодарить. Спасибо, благодарить. Мы нашу правую ручку нет. Мы ее складываем в буковку А. А. И показываем жест, такой же, как у нас был папа, только это сложным кулачком. От толба к подбородку. толба к подбородку. Спасибо. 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 Дальше мы идем прощаться. Но прощаться, этот жест уже вам знаком, вам показали так, можно вот так. попрощаться так. Можно, До так, свидания. Так. Угу. Так. Потом так. знать, уметь. Мы указательным пальчиком. Сюда. Колбу. Да, вот мы когда думаем, мы часть Ой, я думаю, да? Так. Вот точно так же похож жест. Вот знаю. Умею. Знаю. Вот, и пальчиком прик... все время прикладываем колбу. Пальчик да? сюда знаю. и вниз. И вниз. Знаю. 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 Умею, да? Умею. Естественно, исходно, если я что-то не знаю, что-то не умею. Отрицаем, да? Да, я не знаю. То мы есть... здесь вспоминаем о а буковке нет. Ну, можно показать и так, да. Но более правильный, более грамотный жест это вот буковка К. Так, К мы прикладываем сюда и делаем такое движение. Не знаю. Вот. Не знаю. Дома мы часто занимаемся уборкой. Есть такое два слова чисто и убирать. Так. Для того чтобы означ... обозначить уборку, мы показываем вот так. Ч -ч -ч -ч, убирать. Ну, как будто убирать, бы протираем. Как будто бы что-то да? протираем. Так, убираем, да. Убирать. Так. Для того чтобы показать слово чисто, мы делаем только одно движение чисто. Констатация факта. Чисто. чисто. Мне нравится. Да, а мы так провели. А если поехали, надо это... еще что-то убрать, Это убирать. Давайте вот так да. вот потрем, да, так. Есть. Варить. Мы готовим еду. Варить. Но это больше похоже на жизнь консервировать. Варить. Две буковки К. Мы делаем к к и вот варим варим варить варить. Естественно, мы в, в быту мы гуляем, так. правильно? Прогулка. Прогулка, да. Гуляем. Так, гуляем. Гулять. Гулять. Так, гулять. Ушли гулять. Так, ушли гулять на свежий воздух. Есть жест такой хочу, так, хочу. часто используем, да? Хочу. хочу. Так. хочу. А хочу хочу. Вот так хочу хочу Очень хочу. Хочу. Да? хочу. Ну и соответственно, когда мы чего-то не хотим, мы показываем не хочу. А просто вот. Там, да? Не, не хочу. хочу. Не хочу. Хочу. Хочу и не, не хочу. хочу. Да, есть жест. Не хочу. Можно? Можно. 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 Можно, как Можно. будто мы что-то вытрушиваем. Можно. Можно. Так. А и, нельзя? соответственно нельзя. То есть вот нельзя. Вот два кулачка, и мы как будто бы что-то разрываем. Нельзя. Нельзя. Категорически. Нельзя. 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 Так. Можно. Нельзя. Кулачки вот так мы соприкасаем. Нельзя. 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 Да. Так. Дальше у нас идет слово "любить". Любить в значении человека. Угу. Люблю. Так, люблю. Люблю. Да. А вот сюда Да, Люблю. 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 Так. Люблю, это в э, отношении человека. Если не да? любить, мы показываем любить. Нет, любить. Не, люблю. не люблю. Не люблю. Не люблю. Это тоже в отношении человека. Это да? в отношении человека. Не да. любить. Да. Потому что если обозначение просто слово любовь, это будет показываться по-другому. Люблю, люблю, не люблю. Не люблю. Мы всегда показываем жест любить, потом показываем отрицание. Для того, чтобы человеку не слышащему было понятно, что угу. мы отрицаем это. Так, понятно. Честно говоря, столько новых слов, столько новых жестов. Ну, в принципе, кушать. Кушать, Наверное, как кушать. мы едим. Ну, едим так, это примитивно, а вообще пока кушать. Кушать. Кушать, кушать. Так. Спасибо вам большое, спасибо. И вам, уважаемые телезрители, дякую. надзвучайно дякую за вашу увагу. И надеюсь, что у вас выходит и будет выходить, поскольку из вами специальный проект «Мова жестов покликан» и вам зрозуміти тех, кто не слышит. Всім, хто до нас приєднався щойно, нагадую, що в ефірі проект каналу Кіровоград мова жестів. І у нас експерт на гостьовому майданчику це завідуюча Кіровоградською міською психолого-медико-педагогічної консультації Олена Миколаївна Дорошенка. Вітаю вас! Доброго дня. так, пані Олена. Давайте ми з вами сьогодні поспілкуємося власне про вашу методику, про методику, яку ви впроваджуєте на базі вашої консультації. Для дітей, які не чують або погано чують, правильно, да? е, яка полягає в тому, що ви не вчите їх мові жестів, а вчите розмовляти. Правильно, так давайте трішки детально на цьому запинемося. Власне, в чому в чому соль специфіка? <клес> <клес> так е, ну, звичайно, в рамках передачі розповісти про систему, про методику навчання розмовної мови дітей з вадами слуху, е, неможливо. Але найголовніший принцип успіху цієї методики це є командна робота, тобто є спільне бажання батьків, вчителя і дитини навчитися цьому. Якщо батьки приходять до нас, вчитель, коректор, який веде цю дитину, розповідає. Що треба виконати, що треба зробити? А мама в обов'язковому порядку присутня на цьому занятті і продовжує цю роботу вдома. Так, одне питання одразу по ходу. Скажіть, будь ласка, от ця ситуація вона може застосовуватися, скажімо так, у тій родині, де батьки чують, а дитина не чує. Правильно? Е, так. Оце це дуже важливо. Це важливо. Це, це важливо, оскільки, це важливо оскільки, да. оскільки да, оскільки я так розумію, що для родини, яка повною є і є саме сформована з, з людей, які не чують, це буде досить проблематично, да? Але я вам хочу сказати статистику за статистичними даними: 70% сімей, які виховують дітей з вадами слуху, є чуючими. Є і проблема навпаки, коли в сім'ї не чуючих народжується чуюча дитина. Це теж є проблемою. Так, зробити знову ж таки батьки можуть звертатися до нас в консультацію, оскільки дуже важливо з перших днів життя дитині чути правильну розмовну мову з тим, щоб вона могла гарно соціалізуватися. Ми теж так допомагаємо таким сім'ям, і до нас звертаються сім'ї нечуючих. Ми їм пропонуємо логопедичні групи в дитячих садочках, там, де більше звертаються все таки на розвиток мовлення цих дітей. Переважна більшість мам, які приходять до нас в центр на заняття, це працюючі мами. Але звичайно, треба десь знайти на протязі дня оті. Годинку, дві для того, щоб приділити увагу своїй дитині, і це залежить від дуже багатьох факторів від здібностей дитини, від бажання сім'ї там і бабусі, і дідусі, і папи, і мами, і старші братики, і сестрички, щоб всі були включені в роботу. Що і вони мають робити? От що вони мають робити з дитиною, наприклад, дома Постійно післятому... Вони повинні, повинні говорити. Постійно проговорювати навіть е, тоді, коли вони розуміють, що їх дитина не чує. Е, дитина психологічно повинна відчувати, що вона знаходиться в мовленнєвому середовищі, і йому треба постійно е, імпульс е, подавати, е, постійно говорити до того ж, до, е, додаються заняття. Е, Специфічні заняття, корекційні заняття, які навчають говорити. Е, ну, ще такий нюанс, що хочу сказати вам, що всі звуки, які ми промовляємо, вони є в нашому тілі. Це все можна дитині показати, відчути, в ігровій формі. Да, і якщо я це, так поч... розумію, що це складно, дитина ж не чує. Те, не чує, вони... Але це можна відчути. Так? Наші рухи це теж є мовлення, це теж є специфікою методики, що деякі рухи, які виконує дитина, вони е, допомагають вимовити ці звуки. і Поступово-поступово вони стають природніми для дитини, і дитина починає ними спілкуватися. Так, зрозуміло. Е, який час потрібно витратити, я маю на увазі, взагалі глобально, да, для того, щоб досягти власне вже якусь результату? Дуже індивідуально. Е, якщо е, там, скажімо, дитина е, Здібна, вона дуже швидко бере там її там, скажімо, менше треба часу приділити, Інша дитина там інфальтильна, їй хочеться більше гратися, там інші підходи до неї. Але завжди я батькам кажу, що у вас є час до 10 років. Якщо в цей час дитина засвоїла базу звукову мови, тоді можна це удосконалювати, продовжувати і так далі. Але коли вже батьки звертаються в 10-річному віці, ну. Мусимо розвести руками і сказати, що це вже дуже, дуже запізно. Дякую вам, дякую всім учасникам нашого проекту Мова жестів. І нагадую, що для вас працює спеціальний проект мова жестів на каналі Кіровоград. Дякую до наступних зустрічей. До побачення.